Сейчас я тут присяду поудобнее. Я жду, да. Я жду. На самом деле я жду в солярий сходить. Очередь такая огромная. Вот, потом за Михой. Драться замутила с таким дебилом. И номер удали. Как мне в Беларуси? На самом деле, как бы красиво, прикольно, но, как по мне, так очень дорого. Ценник практически такой же, как в Москве, даже дороже. А качество услуг на порядок ниже. То есть там за 4-5 дней, чтобы нормально погулять, надо вообще бабок выкинуть. Ну, мы по максимуму везде побыли. Ну, как бы в самых таких нормальных местах. Это трек Гуф. Пока-пока, по-моему, называется. Дорого, потому что, я говорю, в Москве за такие деньги можно отдохнуть, по системе все включено. А там такого нет. Ну, смотря какие заведения. Видать, мы просто ходили, походу, в самые дорогие. Ну, как бы самые лучшие. Я гуглила, туда мы и ходили. Ну, и там, как бы, ценник такой приличный. В чем футболка? А в чем футболка? Миша был с Глебом. Почему? Мы были в хороших местах, достаточно, вообще неплохих. Мне очень понравился загородный клуб. Как же он называется-то, господи? Короче, я забыла. В самом Минске. Как же он называется? Короче, мы старались в основном быть где-то не по гостиницам, а вот именно загородные клубы, где там басики есть, спа, там всякие джакузи, бани, сауны. Вот. Но все-таки я считаю, что в Москве за эти же бабки можно круче отдохнуть, нежели чем там. Робинзон, да. Вот мне очень там понравилось. Там как бы, ну, на уровне все сделано. Прикольно. У нас нет прописки московской, регистрации нет, поэтому я сына отдала в платный сад, потому что в бесплатный не берут. Нет, я была не с Бу, я была с подружкой. Она меня просто позвала за компанию, она туда сына отвозила на лето. Вот, к бабушкам там. Ну и как бы ехала его забирать, меня позвала за компанию там на несколько дней. Вот я решила поехать. А Бублик с другом тусовался. Нормально у нас цены. Ну я говорю, я просто, видать, была в самых дорогих местах. И еще нас по курсу считали, какой-то странный курс. 1 белорусский рубль, по-моему, это 33 российских рубля. А нас считали по курсу 39. Я не знаю почему, может потому что мы приезжие или что, но нам курс завышали. Робинзон. Я не помню, как он правильно называется. Перми, привет. Глеба, да, Глеб сам меня нашел прям вообще в цвет. Когда я уже собиралась уезжать, он объявился и очень прекрасно провел это время с Мишей. Как я делала вот эту шишку на голове? Да, я сегодня помыла голову, не успела ее высушить. А нужно было ехать в магазин. И я просто вот так вот завертела, завертон такой на голове. И пошла.
Спасибо большое. Очень приятненько. Где Бо? Не знаю, в Краснодарском крае, наверное. Может, в Ростове, не знаю. Ногти вот уже очень сильно отросли, очень длинные. Я их уже 3 ногтя подломала под самый корень. Скорее всего, наверное, надо будет обстричь теперь под самое мяско. Мишу отдавать Глебу не боялась, потому что как бы он там не косячил, но с ребенком он всегда нормально сидел. Ну, тут даже «Дом-2» смотрела, думаю, вы знаете, что он отец хороший. Он как бы вообще отлично с ним время провел. Глеба нашла. Помада это маковская помада. Оттенка Honey Love, по-моему. Рост 174. Что, Барзиков? Да, кольца это вообще моя любовь. Я готова вся ими увешаться, как сорока. Ветерочек, ветерок, привет. Привет. Останься с Глебом. Ребят, этот вопрос вообще давно закрыт. Мы с Глебом в разводе и, ну, как бы в нормальных отношениях. И ничего большего там быть не может. Барсиков написал, а я не увидела сообщения от него. Как ты похудела? Я уже пожирела. Я с Беларуси 3 килограмма привезла. Я просто обожаю драники. Это же как бы национальное блюдо. И мы в каждом заведении, где не были, всегда драники заказывали разные. И с мясом, и всякие соусы там. И представляете, сколько дней мы ели. Я вообще себе ни в чем не отказывала в еде. Я и пельмеши ела, и драники, там блюда, какие-то салаты, и алкоголя очень много было. Так что сейчас Coca-Cola Zero и правильное питание. Сын отлично. От MAC как таковой косметики нет. Ну, не знаю, я покупаю в магазине MAC. Не знаю, настоящий это не настоящий, но мне нравится. Да бог с вами, вы что? Бублик жив-здоров, и долгих лет жизни ему еще, вы что? С картофаном и из кабачков. А я из кабачков не люблю драники. Да. Я люблю только картошку. Мы даже как-то с подружкой ржали. Если бы, короче, нужно было выбрать всего лишь 3 варианта еды, которые ты будешь есть всю жизнь. И я бы сказала картошка, картошка, картошка. Либо макароны, макароны и макароны. Ну, правильно, насчет денег, хотите верьте, хотите нет, мы везде расплачивались картой визовской, Сбербанк, и с нас снимали по завышенному курсу. Я не знаю. Общий знакомый Макс Бренд. Макс Бренд, да, он мне делал не одну татуировку, очень шикарную. Вот из последних он мне вот эту вот сделал. Вот эту и вот здесь вот на шее. Ой, Чите тоже привет. Это Беларусь, детка. Нет, погулять вообще очень даже неплохо. Красивые места, красивые улочки. Вот.
Да где у меня футболка грязная? Ёшкин кот. Где вы видите, что она грязная? Это расцветка такая. Вот это вот все белое, это все расцветка такая. А что про Бублика сказать? Нет, я сейчас не в Братске, в Москве. Это в Муке. Кашмуке. Ослепли, да. Я прям вообще ослепла на все 2 глаза. Я в Минске была, да. Я была в Витебске, а потом мы поехали в Минск. Сынок в саду, да. Что с моими губами? Над моими губами поработала Аделька. Лялька мой в этом. Меня показывали Вести Иркутск. А что меня там показывали, можно узнать? Бублик не местный, Бублик с Краснодарского края. Квартиру снимаю, не переехали, она голая, стоит без ремонта, ремонт там еще делать не начинали. Кольца на пальцах. Ну, от Бублика здесь одно, вот это вот, розочкой маленькой, в день рождения дарил. В садик ходит, не болеет, слава богу, вообще. Глеб вот с ребенком, сколько, 5 дней сидел или сколько, 4-5 дней. Отдали квартиру, конечно, отдали. Я нет, ни о чем не пожалела. И как на расстоянии вам любовь? Да почему на расстоянии? Он же в Москве. Он работает в Москве, живет в Москве просто. Сейчас уехал по делам к себе домой. Прививки Миши, ну какие, которые надо ставить, ставлю. Ой, сними мячики. Да я опухшая, не накрашена. Я сегодня приехала в 6 утра. Дома такой кипиш был. Глеб, конечно, убирался, но ой, все равно. И мне ж надо, чтобы все прям до блеска. И я поспала 2 часа и не смогла больше лежать. И вот убиралась, целый день убиралась, стирала. Ну и, короче, я такая подопухла, сдается. Бублика родители очень хорошо относятся к Мише. Прям отлично. Я родом из Братска, Иркутская область. Машинка у меня Hyundai i30. Да, Глеб был у меня. Ну, как бы... А смысл Мишу отдавать Глебу там на несколько дней, там вещи собирать. Все равно привычнее ему своя комната, свои вещи, свои игрушки, все его родное. На дом 2 нет, не планирую, конечно же. Эфир сохраню. Глеба родители, вот, кстати, в августе Глеб поедет с Мишей к своим родителям. Ну, то есть Миша поедет к бабушке с дедушкой. Да, мы в одной квартире, конечно, живем. Энергетики пьешь? Нет. Кока-кола Зеро.
Гимн не видела. Да я вообще «Дом-2» не смотрю, ребят. Да, в Кавалерово они поют. В Чебоксарах не была. Хотели прийти. А что в Вести Иркутск было? Ну, расскажите в 3 словах. Что там меня? Почему там показывали меня? Вообще, каким боком я в Вести Иркутск попала? И Бурятии, привет. Красивая Гулька. Гулька, это ж вообще моя фишка. Конечно, я хочу подстричь волосы, а потом думаю, а как я с короткими волосами буду Гульку делать? Это же придется вообще их каждый день укладывать, а я ленивая жопа. Поэтому... Сколько татуировок? 11 или 12, или 13. Ремонтом, потому что должен заниматься «Дом-2», а не я. Я жду от них информации, когда будет бригада. Ну, короче, когда они бригаду отправят в квартиру. И давала комментарий по «Дому-2», тема снос площадки. Какой я комментарий давала? Я вообще никому никаких комментариев не давала. Вы что? Не Гулька, а Кукулька. Много денег купила на татуировки. Ну, нормально, татуировки это ж так, скажем так, недешево. Кавалерово — это Приморский край. Я в курсе. Сын в садике. 1200 калорий нормально для похудения? Ну, вообще, да. Ну, смотря какой у вас до этого был вес и сколько вы хотите. Вообще, конечно, лучше дефицит калорий сделать. Калорий 900, но это прям очень жестко. Что говорят по поводу ремонта? Да ничего, мы туда один раз ездили с бригадой, они посмотрели, все померили. Как бы я примерно объяснила, что как хочу. И сказали, что как там закупят материалы, пол равнять, заливать там стены, вот это вот все штукатурка. Дадут мне знать, чтобы я туда с ними приехала, им ключи оставила. Ну, все такое. Ну, пока как бы тишина уже где-то месяц, наверное. Сегодня Верховный суд вынес решение о сносе площадки. Я эту новость читала, но я чуть-чуть не понимаю, как там они будут делать трассу, если помимо Дома-2, площадки Дома-2, там херова туча других коттеджей стоят, где живут люди. Неужели там все снесут ради этой трассы? Как-то вот, не знаю, короче, не верится мне. Квартира 31 квадратный метр. А мы в съемной живем. А в Братске у меня мама живет, сестра, бабушка, дедушка. Бу с нами живет, да. Нет, футболка не оригинал. Что сегодня целый день делала? Убиралась в поте лица, перестирывала все. Фу, короче, я очень сильно прям, скажем так, напидорила квартиру. Потому что другого слова тут вообще не подобрать. Я прям с самого утра и практически... Сколько? Я в 4 часу только освободилась. Папа мой погиб. Дочу... Нет, я не хочу детей. Любимый парфюм. Сейчас у меня вообще нет парфюма. Я уже все свои парфюмы запшикала до дыр. Меня от всех тошнит. Я Овен. Ну, вообще верю в астрологию, да. Я раньше там гороскоп постоянно читала. Ну, такое, короче.
Кольцо от Бублика — это белое золото с таким вот маленьким бриллиантиком. Я хочу подстричься, но я все думаю до сих пор, стоит, не стоит вообще, потому что волосы-то длинные. Да не живу я с жемчугом, вы что, мы в разводе. Вихаревки, привет. Сына я люблю, но почему, если я сказала, что я не хочу детей, это значит, что я сына не люблю? Это, мне кажется, какой-то бред. Я сейчас, на данный момент, не хочу детей. Ну, куда мне еще детей, а? У меня еще много времени впереди, чтобы родить и второго, и третьего. Пока вообще не хочу. Сейчас у меня брови и помадка моя. Диплом защищала в Братске. Ну, я в Братске училась, в Братске защищала диплом. Татухи, конечно, больно бить. Конечно, вообще. Безусловно, их больно бить. А что делать, не спала? Ну, мы в ночь выезжали с Беларуси. И приехали в Москву в районе 6 утра. Я поспала где-то до 8, до полдевятого. Встала, начала убираться. Нет, я не жду Бу. Бу вообще нет в Москве. Он по делам, по своим, где-то там у себя. Ну, в Краснодарском крае или в Ростове, я не знаю. Тоналкой сейчас никакой не пользуюсь. Пью. Рэпчик вообще обожаю. А что про прививки сказать? Я же сказала, я делаю прививки, но не все. Я делаю, которые нужны. АКДС, полиомиелит, корь, краснуха, паротит. Что там еще? Манту каждый год. Всякие там менингококковые инфекции я не ставлю прививки. И еще там какую-то мне предлагали, я тоже отказалась. Парень, короче, Бублик с Краснодарского края. Много мам, привет.
А что с пивом? Так это ж не пиво, это кола. Я кушаю, да, особенно в Беларуси. Я так вообще кушала. Жестко. Ну, сейчас опять буду на правильном питании сидеть. Миша весит, да уже килограмм 20 весит, наверное. Нет, у меня не все белое золото, у меня серебра очень много. В Смоленск приезжай. Да мне некому туда ехать. Юрги, привет. Роллы мои любимые. Филадельфия. Да, квартиру я выиграла. На дом 2 не вернусь. В Беларуси была в Минске и в Витебске. Ездила с подружкой за компанию. Она забирала ребенка с каникул. С летних. Короче, от бабушки. Ой, эта песня, все, я под нее умираю. Ну вот есть же, да, песни, которые прям вот цепляют. Я ее уже слушаю, не знаю, до дыр буквально. Какая же она офигительная. В Барнауле не была. Мишке 3,5 почти. Хабаровску привет. Аполлинарии тоже привет. Вот эта песня, которая сейчас играет, я не знаю, как она называется. Ну, почему-то меня прям полющит от нее. Я не знаю, как там худеют с программой НЛ, я ни разу не пробовала, поэтому ничего сказать не могу. А когда я замуж выйду, одному Богу известно, по-моему. Не знаю, когда. И Смоленску привет. В Хабаровске, конечно, была. У меня там по маминой линии бабушки, дедушки живут. Не пойму, кто там ходит. В Китае, конечно, была, я что работала. На дом 2 не хочу, ну, а что мне там делать? Вообще там делать мне нечего. Миха стал разговаривать после 2, как вот в сад пошел. Ну, в 2,5, короче, уже стопудово он болтал. Хотя все еще говорили, что он там тормознутый, задержка речи. Даже вот в комментах мне постоянно, чего Миша не разговаривает, чего Миша не разговаривает. А Миша в садик пошел и буквально за 2 месяца так заболтал, что я офигела. Я в Китае танцевала. У нас был, скажем так, шоу-балет из 6 девочек. Мы ставили номера, ну, тематические. Нас спросили, вот там будет вечеринка, там такая-то, там, сделайте цыганский танец, а сделайте русский народный танец. У нас был хореограф, она нам танец делала, мы учили и плясали. Да я знаю, что все дети разные, просто я помню, про меня одно время доставали в директе, типа, что Миша не говорит, что ты с ним не занимаешься и все такое. Лучше с ребенком. О, началось. Началось. Я ж мамки повылазили. Лучше бы с ребенком сидела. У меня мой ребенок прекрасно в садике сидит. И прям ему очень нравится. И мне нравится. Колу она пьет. Конечно, колу пью. Да я ни на какой диете, ребят, не сижу. Я просто, ну, там грудочка, там огурчик. Ну, понятно, да? Вот такое вот.
садик пойдет, стопудово заболтает. Там все дети, ну, как бы, разговаривают, там с ними занимаются. Это прям, заметите разницу вообще колоссальную. И мало того, что вот у меня Миха заболтал, он еще очень самостоятельный стал. Полностью горшку, ну, тоже в 2,5, наверное, вот так где-то. До этого он вообще от горшка, как от огня. Причем я приучала не к горшку, у меня был писсуар такой, который на стенку лепится для деток. Вот он туда вообще за радость ходил. В Омске не была. Сад 26-27 в месяц. А что с Бу? Невролог нам прописывал, да, лекарства, но я его даже покупать не стала. И так понятно, что все дети заболтают сами, без всяких лекарств. Глеб, когда нашелся, объявился. В Чите не была. Братску привет. Сейчас, подождите, ребят, я посмотрю. Ты ж моя рыбка. На проект вернуться не хочу. А жду, да я никого не жду. Ну, как обычно, что есть время до сада. Почему бы не выйти в прямой эфир? Нет, я тоже с Михой занималась, но в саду, я же говорю, он прям на глазах, потому что все-таки там у них группа, да, из деток, он на других смотрит. И поэтому очень классно, ну, быстро прям влился. Женя, я не знаю, где Женя. Серебряное, что у меня? Ну, кольца серебряные, вот это серебряное. Садик 26 тысяч стоит. 26, 27, ну, там перерасчет надо, бывает 25, бывает. Нет, мне не обидно вообще нисколечко. Конечно, всему свое время, так что даже не переживайте. Где в Витебске была? Ну, в самом Витебске. Я не помню, как улица называется, где я была. Ну да, Барзикова нет, надо ему написать, чтобы это... Напишите Барзикову, скажи, что свои таблетки не пиаришь у Оли в эфире. Да нет, ребят, я ни о чем не жалела, правда. Все случилось так, ну вот, как случилось. Я это просто приняла и все. А смысл жалеть, что-то там думать, ну, в голове эти мысли, говорить, уже ничего не изменить. Я кокетка. В Минске, да, понравилось. Ой, о нет, чуть колу не разлила. Кондер надо вырубить, а то я уже замерзла. Парень, козерог он, да? Вроде козерог он. Козерог. Мишка в садике вообще, вот в этом садике нет. Ну, видать, уже возраст такой более осознанный был. Он прям сразу... Ну, конечно, я его поначалу там на 2 часа, потом там на 4 часа. Неделю он в эту тему все въезжал, и все, и потом на целый день оставался. Сад недалеко, буквально 2 минуты езды на машине. Игрушки Миши, да чуть ли не каждую неделю.
Я его разбаловала в этом плане, и он постоянно что-нибудь выпрашивает. Ну, либо я сама ему что-нибудь покупаю. Вот недавно мы собрали всю коллекцию Поли Робокара. Раньше начала ему была не нужна, потом началось все: купи мне Хейли, а потом купи мне Эмбер, а купи мне Поли. Ну и, короче, всю коллекцию собрали. Почему раньше была полнее? Потому что я родила. После родов была жирная. Садик — это платный садик, частный, не государственный, поэтому дорогой. Глеб, конечно, общается. Когда появляется, естественно, он общается с ребенком. Ну, когда не появляется, то, конечно, не общается. Давай стригись, да? Я еще подумаю. Я больше, ну, в плане не игрушки даже, я вот на шматье. Футболочки, шортики, трусики, носочки. Я вот прям вот это люблю. Ну, одевать прям его люблю. Какие документы? Я уже не помню, какие я собирала. Ну, там справки от врача, всякие анализы. Да и все вроде. Ну, и копии там свидетельства о рождении, мой паспорт. Вчера, да, Глеб с Мишей гулял. Для похудения ничего не пила, просто рот зашила, перестала жрать всякую хрень, и поэтому похудела. Я у Миши практически 90% вещей беру в H&M. Мне очень нравится. В государственные не пошли, потому что нет московской прописки. На отдых вообще планировали мы, да. Мы планировали поехать все вместе, но теперь я не знаю, вообще поедем, куда не поедем. Это, во-первых. Во-вторых, Глеб Мишу забирает в августе к себе на родину. Ну, и там они поедут на море однозначно. Я же говорю, ребят, 26 тысяч садик стоит. Рот зашить надо, конечно. И будет вам счастье, и все сразу похудеете. Привет. Глеб сам меня нашел. Я не работаю. Его родина — это Кавалерово, Приморский край. Эфирчик сохраню. Ремонт не начала. Не боюсь отправлять сына с Глебом. Не вижу ничего в этом такого. Глеб, как отец, вполне адекватный и нормальный. Что ты переживаешь внутри? Ну, конечно, переживаю. Все мы всегда за что-то переживаем. Нет, я живу в съемной квартире. Что после сада будем делать? Ну вот я съездила в магазин, затарилась продуктами. Поедем домой. Михе там вкусняшек накупила всяких. Поедем домой. Я буду варить суп. Буду варить суп, сделаю какой-нибудь салатик. Ну там огурчик, помидорчик, там вот такой. Ну и, наверное, индейку там с чем-нибудь приготовлю. Может, строительная фирма ремонтирует несколько квартир в вашем ЖК. Понятно. Ну да, там сейчас уже все ремонт делают. Но у меня ремонт должен делать дом 2. Квартира стоит 31 тысяча в месяц.
Садик стоит 26. Сразу говорю, а то что опять эти вопросы будут. Кушать готовлю сама, конечно. Вы что, какой кафе? Нет, кафе это вот только на отдыхе, если. А так, ну, естественно, сама. Где деньги берешь? Ну, беру. У меня ж магазин. Ну, где-то там с магазина прилетает денежка. Где-то на рекламе прилетает. Вот так вот откладываю и все. Квартира в Новом Зеленограде. Нет, я питаюсь 1 раз в сутки вообще, мне кажется. Вот сейчас сколько у нас? 6 часов вечера, а я вообще сегодня ничего не ела, кроме 2 кружек кофе и вот сейчас кока-колу пью. Ну, магазин мой косметики, Bliss Asia, я же частенько его в сторис кидаю. Я там на странице магазина, ну, показываю, что я делаю с лицом, там масочки всякие, пилинги, скрабики, вот такое вот. Квартиру продать, а я не, ну, вообще, ну, могу вроде как. А что, с этим какие-то проблемы? Рост у меня 174, вес 55. Хочется, конечно, 52. Корейская, да. Как заказать? Ну, ребят, я в сторис частенько выкладываю магазин Bliss Asia. Там же заказать в директ. Снимаю я квартиру сейчас, потому что в той квартире нет ремонта. У нас одинаковый рост и вес. Глеб деньги, ну, дает время от времени. Конечно, устала, 2 часа всего спала. Ну да, во-первых, спала мало, еще и не ела ничего, еще и убиралась, полдня стирала. Короче, я сегодня покушаю и буду спать прям вообще как младенец, наверное. Тяжело одной растить ребенка? Ну, конечно, тяжело. Безусловно. У нас 26 градусов. Да почему я маленькая? Вот никто не верит, что у меня 174. Все думают, что я ниже, а я на самом деле 174. На рекламу, ой, господи, на алименты подавать, а смысл? Не хочу даже подавать. Про губы сколько раз колола, ну раз в год-то точно колю, а какой филлер, я не помню, как называется, это надо все у Адельки спросить. Как называется филлер, которым она колет. Пороги не досмотрела, я ж уехала в Беларусь, вот сегодня, кстати, посмотрю. Мне еще там много смотреть. Ты куришь? Это тоже стандартный вопрос в каждом эфире. Куришь, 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 куришь. Курю. Ну, чтобы этот вопрос раз и навсегда уже отпал. Курю. Головокружения нет. Нету. Да я не помню название препарата, ребят. Он как-то на английском называется. Я вообще в этом плане даже не выясняю, потому что я Адельке доверяю на все 100%, она говно мне точно вкалывать не будет.
Поэтому мне как-то и нет смысла знать, как он там называется. Все, сейчас вопросы, блин, про сигареты будут. Да, сейчас начнется про курение. Что за сигарета? При ребенке куришь, а не куришь. А на элементы подавать, ну как бы смысл? У него если есть деньги, то он их и так всегда дает. Если нет денег, то он их ниоткуда не возьмет и не даст. Неужели не видно парламент? Ну вот, походу, не видно. Слезливый фильм «Нити судьбы» смотрите. Ремонт в квартире нет, еще не готов, потому что... Ой, ремонт должен делать дом 2. Зошники молчат. Я курю, сыну 8 лет, и этого не знает. Вы очень классно шифруетесь. Так, вот все это зеленая машинка ездит, которая фотоет на штраф, а я понять не могу. Я, может, стою где-то не там, а то она мне сейчас... Я один раз встала, мне штраф 3 как прилетел. Ну да ладно. Те же самые вопросы. Ну да, кстати, почему-то вот у меня реально те же самые вопросы. Вроде люди как бы заходят, но я думаю, тоже много кто заходит постоянно, а вопросы всегда одни и те же в основном. «Черную любовь» не смотрела. «Дом 2», ну вообще собирается. Ну когда, я не знаю еще. Кот у меня шотландский. Да, шотландец. Вислоухий. Или британец. Нет, шотландский у меня, да. У меня шотландский. И «Капитанша», вот такой сериал. Спасибо. Скотиш Фолд у него, окрас вискас. Вообще эвакуатор забирает. Но меня-то сейчас точно не заберут, я ж в машине сижу. На «Доме 2», ну, многие, конечно, курят. Ну, а зачем это показывать? Это пропаганда курения. По телевидению этого нельзя делать. Ну, курилка там есть специально. Все курят в курилке. Не смотрела, прикиньте, «Черную любовь». Мне, блин, все советуют. Ну, после «Порогов» начну смотреть «Черную любовь». Покраситься хочу. Нет, сейчас ничего не читаю. А что еще? Ну вот я говорю, я «Пороги» сейчас смотрю, «Нити судьбы» посмотрела. Ну это из последних. Из последних, что я посмотрела. Курение при беременности, конечно, ребят, конечно, вредит. Тут даже этот вопрос не обсуждается. Как убирала на слезки? Филлеры. Вот сюда вот. Вот так вводится филлер. Вот сюда и вот сюда. Потому что у меня были очень глубокие. А Делька мне все убрала. Еще, видите, она мне сделала четкий вот этот контур. Чтобы он прям так выделялся. Подбородочек. Да, из Бишани. Замуж? Никогда, походу. Ногти делаю постоянно. А как можно делать не постоянно?
ты уйдешь, но приходит злая ночь. Господи, не спрашивайте, пожалуйста, у меня про Дом 2. Я не смотрю его. Я не знаю, будет ли Бузова с Гриценко или с кем-то там еще кто-то будет. Ну, серьезно. Как попасть к Аделе? Записаться. Запись, она вот сейчас себе скинула в историю, у нее очень плотная запись, и когда появляются свободные дни, она выкидывает, ну и записываются к ней. Хирурга пластического хорошего не знаю. В какой цвет? Ну, посветлее хочу. Пьешь сладкий кофе? Конечно. Утро без сладкого кофе — это вообще не утро. Даже если я на диете, я все равно пью сладкий кофе. А ремонт от Дома 2 почему? Потому что я выиграла квартиру с отделкой. То есть уже с ремонтом. Но так как мне выдали ее без ремонта, они должны сделать там ремонт. Да, с дороги вообще что-то меня к вечеру прям подразматывает. Да я не знаю про Кадони, тоже не знаю, ребят. А страница, она так и пишется, ну, dr, то есть доктор, точка, Адель, по-английски. Больно прокалывать? Больно, да. Вот эту вот у меня, она до сих пор побаливает, хотя я проколола уже месяца 3-4 назад, и вот она до сих пор болит у меня иногда. Я нигде не отдыхала, ну как, и в Белоруссию мы ездили. Сахзам, Фитпарад мне вообще не нравится. Мне кажется, у него такой дерьмовый вкус, что особенно вот их с кофе. Я, конечно, пробовала, но я не могу. Поэтому для меня кофе с утра всегда должно быть с сахаром. За Мишей еще рано идти, у него сейчас ужин. Спать хочу. А Никита, ну не знаю, вроде жили же они уже там. Они что, сразу получили? Наверное, жили. Фитпарад вонючее говно. В саду знают? Ну, наверное, знают. Я думаю, что знают, да. Дырка в хрячке будет болеть года 2, о господи. Не, ну если я уже было столько мыслей нахер вытащить сережку и зарастить, потому что даже на этой стороне спать невозможно. Сейчас, по крайней мере, я сплю хотя бы. Я не знаю, ребят, почему он не делает ремонт ТНТ. Вот поверьте, будет какая-то информация, я бы вам сразу рассказала. Мне нечего на этот счет, ну, как бы сказать. С Глебом нет, не боюсь. Училась в школе я так себе. Не, ну, как это называется? Хорошистка, наверное. Ну, это было класса до 8-го. Дальше троечки пошли. Оль, спокойной ночи. Спасибо. Почему они обманывают-то? Ой, шефа, привет! Киса. Выдержки, да, кстати, вот все говорят, что я в этом плане, да, я все вот что-то говорю, я жду. Я постоянно что-то сижу, жду, терплю. Ну, я просто, наверное, терпила еще. Такая небольшая. Вот где надо,
Понимаете, мы вот одни, а где не надо, мы другие. По жизни что-то кого-то жду. В 46-й школе я училась. На юг не собираюсь. Я опять сына дожду. Ну, Глеба же не выйдет. Ну вот, я к чему и говорю, что я очень долго могу терпеть, прощать, там еще что-то, если мне, важен человек. Но если, что-то вот случилось и отрезала, то все, вот это было как в ситуации с Глебом. Вот я просто ушла и все, абсолютно со спокойной душой, совестью, с холодной головой, ни разу не переживала. Потому что, доконал. И так у меня всегда. Ресницы у меня свои. Я вообще не накрашена. Мы планировали ехать, конечно, в Краснодарский край в августе, но я не знаю сейчас. Скорее всего, я не поеду. Шли всех нах, ты прекрасно. У тебя Женя появился, поэтому ты не переживала. Да нет, не поэтому. Хоть бы у меня 100 Жени появилось. И что? Это неправильно вы думаете и судите. Я же еще раз говорю, я абсолютно осознанно это решение принимала. И он просто меня задрал всяким своим поведением, и все. У меня просто не было больше сил находиться рядом. Как убрать живот? Спорт, правильное питание. Спортзал. Глеб вечно недоволен. У каждого человека, конечно, свои плюсы и минусы, переживаю за тебя и забыл. Да не надо переживать. Пойдет. Сейчас, секунду, ребят. Телефон у меня вообще заряжается в этом году, нет. Я никакую вам диету не могу посоветовать. Потому что диета все-таки это, для каждого человека не может подходить одна диета. Это очень все индивидуально, вы сами должны понять. Но если сами не понимаете, тогда помощь диетолога должна быть. Да почему, мама, я живу в квартире? Я живу в съемной квартире сейчас. У меня Galaxy Note 8. Дерябина уже отдохнула, уже в Москве. Что это мне пишут? Осталось 0,25, 24. У меня какие-то секунды пошли в телефоне. Что это такое? Что сейчас будет? 10 секунд осталось, 9. Что происходит? Что там осталось, блин?